Так. Видосик. Бля, со светом жопа. Давай сюда светодиодный закажем. Панели какие прям есть. Так, ладно. Что, поехали, да? Здорово, народ! Сегодня будет у нас обзорчик G9 ProLente. Я бы его выпустил бы еще месяцев так 9 назад, если бы не проебали бы исходники на отформатированной флешке на этой камере. Но вот такая, видимо, судьба у него была. Так вот, купили мы, значит, в апгрейд кластера 8-ю ноду. Под 8-ю ноду купили ProLente 160 9-го поколения. Сейчас мы его достанем, будем дальше апгрейдить. Ну и по ходу я вам расскажу про этот сервер, что в нем изменилось по сравнению с 8-м, с 7-м, с 6-м поколением, что там такого нового, интересного, ну и может быть для вас полезного. Так, приступаем. Значит, он у нас смонтирован в стойке, мы его уже выключили, потому как он у нас 9 месяцев колбасит уже в работе. Собственно, вот так вот он выглядит. Ну, сейчас я вытащу, расскажу про него поподробнее. Пойду отключу все. Так. Так, вот он. Это он у нас, да? Да. Это он. Вот он. Последнее место у нас занял в стойке. Найти бы еще нам время, заказать бы новые стойки. Так. Как и все, собственно, соточки, он закручивается такими ну, такими винтами, короче говоря, к салазкам, к лыжам он прикручивается. Сразу, да, видно изменения. Другие лыжи у него, как на 300-й серии, в общем. Не рельсы, как раньше было на 6-7 поколении. Ну, обычные уголки здесь были, а полноценные рельсы, как на 360-х. И это уже не может не радовать. С фиксатором, как положено. Так. Опачки. Опачки. Ну, давайте прям вот с передней панели, наверное, сразу начнем. Новый тип дисков. То есть не дисков, а контейнеров, салазок. Кэдди они называются. Кейдж. В общем, по-разному. Как на 8-й серии, такие же диски. Можно даже, наверное, вытащить, показать. Здесь мы используем вот такие вот, потому как оригинал стоит в 3 раза дороже. То есть это 15К диски. Как я уже, собственно, не раз говорил. И говорил на стримах про это. Кстати, приходите к нам на стримы обязательно. Ты наушники выдернул, что ли? Это микрофон. Я понял. Как я уже один раз говорил на стримах, под систему мы используем 15 тысяч оборотов в диске. Ну, соответственно, вот здесь вот 450 жирно. Мы ставим 300 гигабайт диски, сасовские, 15 тысяч оборотов. Чтобы у нас вот так вот, Вася, все летало. В комплекте был CD-ROM уже встроенный. Ну, собственно, всего 8 слотов сюда можно поставить под диски. 2 у нас занято, это у нас не нужно все. Соответственно, что? Кнопка включения, индикатор проблем, индикатор сети и индикатор идентификации сервера, чтобы здесь мигало и сзади мигало. Ну, здесь нажал,
чтобы не искать где, он будет подсвечивать его сзади в стойке. Сзади установлена дополнительная сетевая карта. Значит, на 9-е поколение идет минимальный объем, только 2 порта. То есть однопортовых сетевых не бывает, уже только с 2 портами. Соответственно, что? Куча USB-шек, VGA, дополнительно 2 слота. И вот сейчас где-нибудь вот тут вот, скорее всего, мы отломаем выделенный порт для I/O сделаем. Потому как у нас сейчас используется один, по-моему, из встроенных портов для I/O. Ну и дублированное питание уже отказоустойчивое. Вот такой вот блок питания, я бы сказал, минимальных размеров. Они, по-моему, по 450 ватт, если я не ошибаюсь. Хотя нет, 500. Даже так. 950 ватт. Максимальная нагрузка. Это уже очень круто. Соответственно, что? Изменилась даже внешняя крышка. По сравнению с G9, с G6 и G7. На G8 уже применялась такая крышка. Ну а здесь вот она целиком прям снимается. На G9 они ее сделали полноразмерной. То есть целиком вся крышка снимается. Ну, как обычно, на крышке схема, как правильно установить память, описание, где какие диски, ну и так далее, и тому подобное, где первый процессор, где второй процессор, как вставить правильно память, в каком порядке. Переходим ко внутренностям. Уже установлено 7 вентиляторов, ничего добавлять не нужно. 2 процессора, здесь у нас стоит 2620 V3. Чуть-чуть мы не успели, чтобы V4, перед появлением V4. Можно уже сразу V4 брать. DDR память 4, 21, как у меня индекс идет. Короче, 2-гигагерцовая память, DDR 4. Как уже сказал, дополнительный сетевой контроллер. Новый для G9 это P420 контроллер, так же, кстати, как и на G8. Еще один дополнительный слот под райзер-карту. Можно сюда что-нибудь поставить райзер. И, допустим, еще один сетевой адаптер или, допустим, под FC адаптер поставить что-нибудь. Всего имеем 16 слотов под память, по 8 на каждый. Ну и, собственно, что мы его разобрались-то? Память с eBay новая. Сейчас мы ее будем доставлять. Здесь сейчас 128 гигов. Хавает он теперь 32-гиговые модули. Ну и вот 4 модуля по 32 гига мы сейчас сюда доставим. И главное сохранить порядок. То есть, ну, здесь у нас есть белые слоты, доставляем в белые слоты просто и все. Ну а дальше уже, соответственно, как по схеме. Ставим то, что ближе к процессору, сюда-сюда. Ну и здесь сюда-сюда, если будем дальше наращивать. Всего здесь может быть 512 гигов установлено. Такие вот модули сертифицированы для HP. Вот прям вот серийный номер для HP. Здесь приклеен. Память штатовская. По-моему, это Samsung. Хотя, не знаю. Короче, мы их с eBay берем уже у проверенного продавца. Берем уже у этого продавца достаточно долгое время память. Здесь такая память стоит в 2 раза дороже. Так. Вот вы мне все время говорите, где видео технического уклона? Ну вот вам видос новый технического уклона. Да, я знаю, была у меня травма, не мог я ездить в офис.
каждый день. Там осталась какая-то неделя моего больничного. В офисе я теперь буду по графику по-прежнему приезжать. И я думаю, что-нибудь будем для вас пилить. Валяется у нас еще УПС, который надо заинсталлировать, который нам приехал из Казани вот совсем вот с этим вот барахлом старым, который мы планировали там в дата-центре размещать. Но вот вернулся оно обратно, потому что мы там планировали один офис. В общем, кто хочет, может посмотреть историю, как мы перевозили наш казанский офис с одного помещения в другое. Вот здесь вот нажать в кружочек, там будет ссылочка, либо в видосике будет ссылочка в описании на этот видосик. Можете посмотреть. Димон там прикольно рассказывал, как мы переезжали там с картиночками, со всякими, с интересными, со вставочками. Так, ну и у нас еще остается на сегодня одна фишка, это выделенный порт под ILO. В комплектации он продается вот такой винтик. Ну и в общем, вот собственно сам порт. Цепляется он на выделенный, так сказать, разъем на материнке. И сейчас надо, наверное, будет его искать. Потому как предполагается, что... ну вот он, с краю. Здесь надо только выломать кусок металла. Так. Вопрос в том, как это сделать аккуратно. Что, не идет, нет? Нет. Нет? Ничего, движухи нету. Бля, как его выламывать-то? У меня такой отвертки нет, чтобы туда залезть. Я сейчас чем-нибудь попробую, конечно. Попробую вот эту тему. Не, он сюда не лезет. Блять, не могли что-нибудь попроще сделать? Сука, молотком что ли вышибать? Мне жалко набор отверток за 11 тысяч ломать. Ну, вот эту тему попробовать подлезть. Как-нибудь крутануть ее. О, огонь пошло. Сейчас она в раскачечку и отломается. О! Опа! Все готово. Ее главное подцепить было, я понял. Так, а там шестигранник. Да. Там шестигранник. Вернее, торкс. Какая-нибудь десяточка, наверное. Ну да. Или восьмерочка. Торкс пятнашечка. Так, сейчас мы его, наверное, как-то вот так он здесь наверняка аккуратненько одевается. Как-то аккуратненько должен одеваться. Лучше, наверное, сетевуху снять. Вот я что думаю. Так. Опачки. Опачки. Вот так она аккуратненько снимается. Легко, без фиксации, без ничего. И сейчас мы вот это дело аккуратненько вставим прямо сюда. О! Вроде села. О! Ништяк. И фиксируем. Фиксируем это винтиком. Специально выделенным. И закрываем все это дело обратно. Главное попасть в пазы. И не прикладывать слишком много сил. Так. Ну что, пакуем? Пакуем. Ну сейчас мы
стойку-то я не буду его ставить. Так, а есть у нас тут питалово где-нибудь? Монитор, клавиатура бы какая-нибудь еще. Есть тут где-нибудь клава, мышка? Блять, ну клавиатура хотя бы. А, клавиатура я знаю где. А, ну она там это же. PS пополамная, по-моему, или USB-шная. У меня которая. Там лежит, где стенд. Где стенд? А монитор живой? Давай, неси. Audio Jungle. Ну что, И все окей. свет-то? Так. Ну что, заводим. Звук-то есть? Алло. Ну, поехал. Сейчас посмотрим, заведется он. Ну. Да нет, завестись-то он должен. Что? Ну, поехал. О, айло сразу показывает. Надо, кстати, в айло сразу зайти. В общем, решили мы тут не париться, сейчас тут что-то ковыряться туда-сюда. Сейчас мы его в стойку запихнем и прямо на месте все решим. А то мы так сейчас время теряем, ваше время отнимаем. Ну вы, конечно, перемотать можете всегда. А вот у нас времени не так много. Значит, возвращаем его назад. Вот. Опачки. И главное, ровно попасть в салазки. Самое главное, что он увидел всю память. Увидел айлошечку. Так. Возвращаем все как было. Возвращаем нашу КВМ-ку сюда, потому что сейчас мы айло донастроим. И можно будет его освободить от КВМ-ки, от внешней. Так, и надо сейчас на айло отдельный кабель повесить. О, вот этого кабеля хватит. Надеюсь, он рабочий. Так, и вот, собственно, на менеджмент сети у нас тут вот есть отдельные коммутаторы. Говнокоммутаторы трикомовские. Он, в принципе, гигабитный. Нам этого пока хватает. Может быть, потом на циску перейдем. Может быть, но не факт. Если денег дадут. Так. Ну что, собственно, такой вот был сегодня кому-то познавательный видос, кому-то нет. Рассказал я вам про G9 серию, про различные особенности, про его начиночку, ну и тому подобное. Кому понравилось, подписываемся на канал,
оцениваем этот видос. Ну и увидимся на стримах по средам. Пока!